Поздравлений! Андрей, выходи, брат, благословенный. Ну да. Знаете, хотелось бы, прежде чем подарить ему подарок, то засвидетельствовать. Когда-то есть сестра одна, она живет на Таирова, и она когда с ним, с Андреем, дружила. И она проходила мимо него и увидела, заметила, что человек в нужде. Это ее друг был когда-то. И она не прошла мимо. Она понимает, что этому брату нужен Христос, как когда-то Христос коснулся ее сердца. Ему тоже нужен Христос. Ему нужны добрые перемен. И она нашла адрес нашего дома милосердия, позвонила мне. Я говорю, как его вести? Я не понимаю, он ни одно такси не хочет брать. Я говорю, ну, попробуйте как-то уговорить таксиста. И я дал ей адрес, помню, там парня, который ну, с нашей церкви тоже, и он, получается, заплатил ему денежку, и он привез его к нам в дом милосердия. И знаете, он был в очень печальном состоянии. На второй день его схватила, как называется, белка схватила. На второй день. Да, белая горячка была, там, и он ушел. Он ушел, он рассказывал, он потом рассказывал, я не помню, как я дошел домой. И проходило время. И мы, у нас будет год нашему центру, в субботу был на, на, на Таирова, на Дмитрия Донцова, 32. И мы там открыли только служение Дома Милосердия. И я помню, приехал, ну, ребята, которые приходят с улицы, им нужно, знаете, полностью их стричь передевать, купать и все остальное, потому что люди приходят в нас в самом безнадежном состоянии. И я помню, приехал на тот центр и пошел искать машинку, чтобы купить постригаться. Иду, и знаете, и там зашел в хенд спросил у девочек, есть у них там вещи какие-то для наших ребят, потому что надо одевать их. И они говорят, а здесь человек живет возле как раз возле такой там пьедестал, такой из дерева сбитый, зимой живет на улице и говорит, ну, как бы, может, вы его найдете, заберете его к себе? Я говорю, конечно, заберу, а где он может быть? Ну, говорит, пойдите в ту сторону там. Я пошел туда, в сторону аптеки, знаете, подхожу, и там Андрей сидит. И знаете, он с такими, как говорится, шаг, как, как бы увидел меня, у него глаза загорелись. Вера, Вера внутри, видно было, что Вера, что-то в добрые перемены у него. Внутри появилось. Он говорит, представляешь, ты мне сегодня ночью приснился. И он видит, ночью был сон о том, что как бы, я к нему приду и я к нему иду. Это сверхъестественно, на самом деле. Да, Это сверхъестественно. И он пришел на Дом Милосердия, мы покупали, передели. Все помню, фотка такая, он там сидит в углу. Фотографировали этой сестре Ольге отослали. И знаете, проходило время... Он помогал, служил, там на кухне, на работы на всех ходил. Но дьявол же он такой, обольститель, он бывает, он лукавый, он хочет обхитрить нас. Он пришел, чтобы украсть, убить и погубить. Да, да, Знаете, да, да. и порой бывает, что мы думаем, что мы такие сами красавцы, четкие. Но без Бога мы никуда на самом деле. И он там ушел на, на время... На каникулы. На каникулы. На, на, на летние каникулы, ушел на пару месяцев. И, и, потом, знаете, я хочу поблагодарить еще братьев Олега и Рому. Знаете, они каждый раз, когда приезжали на кормление, они к нему подходили. У них да. их вера, она, ну, как бы, она не искали, не искали с ним встречи. Они говорят, пошли к нам. Один раз привезли, там покупали, передели, он опять ушел. Второе, третье, но, знаете, их вера, она, ну, видно, что, но не верят, что они хотят, чтобы у него были добрые перемены. Знаете, Аминь. Аминь. И порой бывает, знаете, мы больше хотим, чем ребят, которых мы забираем с улицы. И слава богу, что вот приехали, помню, в тот день Наташа с Димой, мы приехали на тот центр, и мы, говорим, пошли искать Андрея. И мы поехали, нашли его, взяли его, привели, и он сейчас повар от Бога. Помощник хороший, служитель. Вот пускай Господь его обидно благословит. У него день рождения. Сколько лет тебе, брат? 40 лет. Хорошая дата. Пускай Господь его благословит. И укрепит вере. И пускай даст наполнить сердце любовью, радостью. Спасибо тебе, брат. Пускай Господь благословит. И вот тебе подарочек от нас. Днем рождения тебя. Спасибо всем большое. Я благодарю руководителей дома нашего, всех служителей, всех ребят, которые прилагал усилия для того, чтобы я избавился от всех своих вредных привычек, зависимостей. Еще раз, низкий вам поклон.